Давайте кое-что проверим. Тест на одиночество. Загибая палец, если ты никогда не состояла в отношениях. У всех твоих друзей есть компания, но тебя в эту компанию не принимают. Твои родители тебя не понимают и не интересуются твоими проблемами. Тебя много раз отвергали. Ты часто ошибаешься в людях. Нет такого человека, с кем бы ты мог поделиться своей проблемой. Человек, который тебе нравится, не замечает тебя. У тебя часто бывают такие моменты, когда ты начинаешь очень сильно реветь, но тебя никто не может успокоить. Что нафиг? Пиши в комментарии, сколько пальцев ты загнул.